Итак, после того, как я отрегулировал дверь, еще хотел посмотреть, у меня переднее левое колесо во время поворота направо терло. Был шум трения металла. Посмотрел некоторые видео и говорят, что это значит тормозной диск трет об защитный обод, кожух. Значит, кожух, в принципе, если я его начинаю крутить, трет, да, действительно есть звук, правда вы его не услышите, потому что я записываю сейчас, дублирую видео, так как, к сожалению, качество на первой было звука очень плохое, приходится дублировать. Ну и мы видим, что нету фиксирующего болта, то есть тормозной диск держался только на шпильках самого колеса. Здесь есть специальное отверстие с фиксирующим болтом, который фиксирует тормозной диск к суппорту. Его здесь не оказалось. Сейчас пойду я в свои загашники, найду подходящий болт с нужной резьбой и шапкой, чтобы, значит, оно все туда закрутилось и не мешало колесу. Вот. Итак, колесо я поставил на место. Все, нашел подходящий болт под звездочку, под Allen, под Torx. Он был немножко длиннее, я его укоротил, зажал, потому что даже когда я поднимал колесо на домкрат, и вот просто его шатал, был характерный звук, так тук-тук-тук-тук-тук-тук. Вот, звук сейчас пропал. Сейчас проедемся, прокатимся, и я думаю, что данную проблему я смог устранить. На этом все. Следующие варианты, следующие будут небольшой обзор данного автомобиля. Это Volkswagen Golf 4 2000 года. Будут потом на него покупаться другие диски. 14 на данный момент стоят. Будут ставиться 16. Немножко поменьше будет профиль. Очень маленький, тоненький не хочу. Ну, где-то, может быть, чуть-чуть, буквально там на 5 сантиметров будет меньше. 2 сантиметра. Посмотрим резину. А на этом пока все. Всем спасибо, всем пока.